Ты мой миленький, хорошенький мой котик, положу тебе сарделечку я в ротик, положу тебе колбаску и сосиску, молока налью тебе большую миську. Ты покушай, мой котенок, хорошенько, у тебя такая тоненькая шейка. Надо много кушать, надо много спать, чтоб котом огромным и толстым стать. Кушай, моя лапочка, мой дурачок, для тебя в духовке жарится хомячок. Рыбок из аквариума я сварю и тебе, моя лапусенька, подарю. Будешь ты упитанный, будешь ты большой, и пойдем охотиться за мышой. Мы ее поймаем и сварим суп с луком и капустой, мышиный труп. Толстый мой, притолстый мой жирный кот, после молока налью тебе компот. Кушай осторожно, не подавись. Ох ты моя рожа, мяу-мяу, кысь-кысь. А потом насыплю тебе китикет.